Турция выполняет свой братский долг с самого начала войны в Карабахе и до ее окончания была рядом с Азербайджаном и оказывала ему всякую поддержку. Об этом сказал новоназначенный посол Турции в Азербайджане Джахид Бакджи, говорится на официальной странице посольства в Facebook. Дипломат подчеркнул, что победа Азербайджана в 44-дневной Отечественной войне обрадовала не только азербайджанский народ, но и граждан Турции. Братство Турции и Азербайджана является исключительным и не имеет аналогов в мире. Оно уходит корнями в общую историю и культуру. Фундамент этого братства заложен в высказываниях великого лидера Турции Мустафы Кемаля Ататурка. «Радость Азербайджана – наша радость, его печаль – наша печаль» и великого лидера Гейдара Алиева «Одна нация – два государства». А совместное заявление президентов Реджепа Тайипа Эрдогана и Ильхама Алиева «Наша сила в нашем единстве, наш союз в нашей силе» звучит как клятва защищать это братство и выражает решимость развивать двухсторонние отношения, говорится в обращении Бакджи, в котором также отмечается, что Азербайджан одержал славную победу в 44-дневной Отечественной войне, положив конец почти 30-летней армянской оккупации Карабаха. От имени турецкого народа посол поздравил всех азербайджанцев мира с великой победой и пожелал, чтобы она была вечной. Турецкий посол также почтил память доблестных сынов Азербайджана, павших смертью храбрых в Отечественной войне, выразил соболезнования их семьям и близким, родственникам, друзьям по оружию, а также всему азербайджанскому народу. «Мы верим, что отныне в Карабахе хары-бюль-бюль каждую весну будет свисти для наших шахидов, и молва об их геройствах распространится по всему тюркскому миру. Турция всеми средствами поддержала своих азербайджанских братьев и будет продолжать делать это. Никакая сила не поколеблет турецко-азербайджанский союз. Два государства рука об руку и плечом к плечу под девизом одной нации и двух государств преодолеют все трудности и дальше будут развиваться и укреплять отношения двух стран», сказал турецкий дипломат.